singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feeling, I'm happy again. I'm laughing at clouds so dark up above. The sun's in my heart and I'm ready for love. Let the stormy clouds chase everyone from the place. Come on with the rain, I've a smile on my face. I walk down the lane with a happy refrain, just singing, singing in the rain. Dancing in the rain. I'm singing and dancing in the шоу «Україна має талант». Зал аплодує вам стоячи. Спасибо большое. Я очень рад, що ви оцінили нашу роботу. Хлопці, скажіть, а коли ви більше хвилювалися? Перед чемпіонатом світу чи перед шоу «Україна має талант»? Перед чемпіонатом світу. Принаймні чесно. Ігорю, що ти скажеш? А що сказати? Мені Нью-Йорк подобається. Реально. Це місто високого польоту. Там є багато чого з елементами ультра-сі. Я вам бажаю стати двічі чемпіонами шоу «Україна має талант» після світу і Європи. Спасибо большое. Слава, мені здалося, що тобі підморгнули. Я подумала, що це нервне. Вижу. Не нервная. Ребят, ну что я могу сказать? Это очень искреннее, легкое и светлое выступление. У меня только хорошие слова в ваш адрес. Действительно завораживающее зрелище. И, вы знаете, меня поразило вот этот высокий технический уровень, который замешан на вот такой легкости исполнения. Я не знаю, как вам это дается, но это получается прекрасно. Ну и, наверное, как единственная женщина в этом ансамбле песни и пляски, должна ответить, или отметить, точнее, что вы очень симпатичны. И я думаю, что женщины, которые сейчас будут голосовать, знают, Слава, я с тобою. За кого. Удачи вам. Влада? Во-первых, хотел бы заметить, что ребята успели подмигнуть не только Славе. Я периодически слышал охи-вздохи девчонок там то справа, то слева. Они много кого зацепили, поверь, Оксан. И успели при этом сделать все трюки настолько уверенно, настолько четко. Но мне кажется, не дай бог там землетрясение сейчас бы случилось, они бы все равно все исполнили легко, абсолютно, без тени сомнения. Вот, поэтому я просто смотрел на вас, получал удовольствие, понимал, что вы
украинцы и гордился нашей страной. Вот и все. Спасибо. Дякую.